기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Бог Отец, спасибо Тебе. 2부 예배 또 하나님께 영광과 찬송과 존귀를 돌 수 있도록 도와주심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что и сегодня Ты способствуешь, чтобы мы прославили Тебя. 이 예배를 통하여 영광 받아 주시옵소서. Через это богослужение прими Ты один 찬양을 всю 드리고 славу. 기도를 드리고 Мы воздаем Тебе молитвы. 예물을 드립니다. Мы приносим наши 하나님 приношения. 보좌 앞에 이 물질과 기도와 찬양을 드려지게 해 주시옵소서. И сегодня пусть все это достигнет Твоего престола. 물질 주님께서 축복하여 주셔서 Благослови эти приношения. 30배, 60배 아름다운 열매를 맺게 해주시고 Помоги, чтобы мы пожали плоды в 30, 60 и во 100 이 крат. 물질이 떨어지는 곳곳마다 주님의 사역이 더 넓혀지고 크게 역사하는 놀라운 역사가 있게 해주시옵소서. Где будут использованы эти приношения, пусть происходят Твои удивительные чудеса и знамения. 또 드린 모든 우리 임마누엘 성도들을 축복해 주셔서 Благослови всех верующих нашей церкви 이 땅에 Иммануил. 살아가는 동안에 날마다 베풀고 풍성한 삶을 누리고 하나님의 큰 일을 감당할 수 있도록 도와주시옵소서. Помоги, чтобы пока мы живем на этой земле, чтобы мы наслаждались силой даяния, чтобы мы были даятелями, чтобы мы были благословляющими, и чтобы мы наслаждались Твоей жизнью, исполняя Твою волю. 가정을 축복해 주시고 Благослови наши семьи, 직장 위에 축복해 благослови 주시고 наши предприятия, 사업에 축복해 благослови 주시옵소서. бизнес. 부족한 종도 단위에 세워 주시옵사오니 Ты поставил немощного раба на эту 입술에 кафедру. 기름을 부으사 Помажь уста елеем 말씀의 своим. 능력과 지혜와 Наполни 권능을 словом 주셔서 мудрости и силой 하나님 Твоей. 말씀을 잘 대언하게 Помоги 하시고 передавать Твое Слово. 듣는 모든들이 Чтобы 성령으로 каждый 들어 слушающий 그 слышал в 말씀이 Духе 생명의 Святом, 양식이 되게 해 чтобы это стало 주시옵소서. духовной пищей для нашей жизни. 예수의 이름으로 Во имя 기도합니다. Иисуса молюсь. 아멘. Амен. 자, 오늘 하나님의 말씀 예배소서 2장 Сегодня Слово Божье Ефесянам, 예배소서 2장 Ефесянам 2 глава. 잠깐. 자, Ефесянам 2 глава, 8-9 стих. 2장 8절부터 9절까지 읽어주세요. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라 행에서 난 것이 아니니 이는 누구든지 자랑치 못하게 함이니라. «Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас Божий дар, не от дел, чтобы никто не хвалился». Амен. 아멘. 지금 우리가 계속해서 말씀 듣는 것은 택함과 구원입니다. Мы продолжаем тему наших библейских занятий. Сегодня у нас тема избрания и спасения. 가장 기본적이지만은 우리가 오늘날 이 부분에 대해서 굉장히 혼돈하는 사람이 굉장히 많습니다. Казалось бы, это обычные для понимания вещи, но очень многие сегодня по этому поводу заблуждаются. 택함이 이게 분필이 다 이렇게 습기가 차기 때문에 이게 안 되니까 꼭 좀 Цирили мелки, поэтому понимание прошу. 택함, Избрание, 구원, спасение. 이 택함과 구원에 대해서 잘 좀 여러분들이 이해하셔야 Я хочу, 됩니다. чтобы вы очень хорошо уразумели вот именно эту разницу избрания и спасения. 오늘날 그 교회들이 이 택함이 무엇이고 또 구원이 무엇인가를 혼돈해 가지고 성도들까지도 혼돈하고 있습니다. К сожалению, в современных церквях есть вот такое некое заблуждение между этими двумя понятиями. Не только среди служителей, но и, естественно, среди верующих. 우리가 이 요한계시록의 2장 1절에 보면은 Если читать Откровение во 2 главе, 예배소 교회에다가 편지한 내용이죠. мы видим там письмо к верующим в Ефесах. 주님은 그 예배소 교회에 8가지의 칭찬을 했습니다. И Господь, апостол в этом письме похвалил верующих ефесян именно вот по 8 пунктам. 근데 책망할 것이 있다 Но он 그랬어요. также сказал, что есть у меня к тебе претензия. 그게 뭐냐면은 처음 사랑을 버렸다. Ты потерял свою первую любовь. 이거는 예배소 교회에 편지한 아주 중요한 내용이겁니다. И это очень такой важный поинт в письме именно к верующим в Ефесах.
그래서 책말할 것이 있는데 처음 사랑을 버렸다 Ты 그랬어요. потерял свою первую любовь. В этом обличение было к верующим. 처음 사랑이 뭘까요? Что же такое первая любовь? 처음 우리가 구원받았을 때를 말하는 겁니다. Это именно те чувства, когда мы переживаем, когда мы только получили спасение. 그 처음 사랑에 우리 떨어져 나갈 수 있다는 걸 꼭 기억해야 됩니다. И нам нужно всегда помнить, что мы можем потерять эту первую любовь и отпасть 그래서 от этих чувств. 우리가 이 택함과 구원에 대한 걸 확실하게 알아야 돼요. Нам нужно очень хорошо знать именно об избрании и о спасении. 이 택함이라는 데서 지난번에도 한 말씀드렸지만은 На прошлой 굉장히 неделе я говорил тоже. 이 택함에 대해서는 굉장히 우쭐하게 생각을 합니다. Я говорил очень об избрании, что многие очень дорожат этим. 많은 사람들 중에 택했다는 거죠. То есть, понимаете, да, это из многих ты был избран. 근데 그 택함이 뭔가를 잘 몰라서 그런 거예요. Но многие не понимают до конца, что же такое избрание. 오늘날 많은 사람들이 И очень многие, 많은 사람들에게 택했다는 이거를 자꾸 구원으로 생각합니다. когда мы говорим об избрании или о призвании, они это путают со спасением. 예. 그러니까 이 택함에 대해서는 굉장히 중요하게 생각을 하는데 То есть о призвании говорят, думают очень важно, 이 구원에 대해서는 첫 번에는 그렇지 않는데 시간이 흘러가면서 но о 구원에 대한 거를 спасении, вот это чувство важности спасения, оно притупляется постепенно с жизнью веры. 그게 중요하게 생각하지 않는다는 거죠. И уже не становится важным в жизни христиан. 그리고 우리가 이제 그 은혜로 말미암아 구원 받았는데 Но мы с вами получили спасение по благодати. 내가 이 구원을 받을 때에 내 처지가 조금 어려운 상황에서 구원을 받았잖아요. И смотрите, многие из нас получили спасение, когда были именно в непростых, сложных обстоятельствах. 그러니까 이 구원에 대한 것을 평생 잊어버리지 말아야 되는데 И о спасении мы не должны забывать никогда, всю свою жизнь. 많은 사람들이 신앙생활하면서 이 구원의 은혜를 첫사랑을 잊어버린다는 거죠. Но, к сожалению, многие христиане теряют эту первую любовь и эти чувства, эти понимания о спасении. 그래서 이제 은혜 받은 것을 잊어버리고 택함 받은 거에 대해서는 자부심을 갖는 이런 경우가 생긴다는 거죠. И получается, что уже вот о том, что дано даром, забывается, то есть притупляется это чувство, но призвание или свою особенность или избрание, они это возвышают и гордятся этим. 그래서 이 구원을 택하였다 이렇게 말합니다. И поэтому говорят, спасение — это избрание, это по особому выбору тебя спасли. 그럼 이 얘기가 왜 나왔느냐는 거죠. Откуда это? 예, 교리에서 나왔다는 거죠. Это есть из доктрин. 예. 우리는 이 성경과 교리에 대해서 잘 알아야 됩니다. Нам нужно отличать именно, что от Духа Святого, а что доктринально. 우리는 이 성경은 하나님의 말씀이잖아요. Слово Божье, да, это Слово Божье, оно это жизнь. 교회라는 것은 여러분들 교회라는 것은 Что такое церковь? 플러스 성경, Церковь плюс Библия. 예, 플러스 우리가 진정한 교회는 성경은 말씀이 있어야 되고 Идеальная церковь, где есть Слово Божье. 교회가 말씀이 있으니까 여기 뭐가 있어요? 능력이 있다는 거죠. Если в церкви есть, звучит Слово по Писанию, значит церковь наполнена силой. 예, 이게 교회입니다. Это вот и есть настоящая церковь. 교회는 성경이 Церковь, 충만해야 되고 она должна была быть наполнена Словом Божьим. 말씀이 충만해야 되고 Церковь должна преисполнена Словом. 그렇게 하니까 뭐가 넘친다고요? Если преисполнена Словом, тогда что наполняет? 이게 능력이 넘치는 겁니다. Сила Божья проявляется. 예. 믿으시면 아멘 하세요. Если верите, скажите «Амен». 이게 진정한 교회입니다. Это и есть настоящая церковь. 그런데 Но 교회는 교회인데 이런 교회가 있다는 거죠. Есть 교회가 мы говорим «церковь», но есть и такие церкви, 교리가 있습니다. где доктрины звучат. 교회를 교리로 이끌고 나갑니다. И получается, что такая церковь, которая водима только доктринами, 그러니까 여기는 능력이 없다 이게. здесь нет проявления силы Божьей. 교회라는 건 다 같은 교회가 아닙니다. И поэтому церкви, они не все одинаковые. 지도자가 어떻게 인도를 하는 건 Все зависит от того, как лидер ведет церковь. 교리. Доктрины. 예, 우리가 이 교리 플러스 교회 플러스 교리 Если церковь наполнена доктринами,
그러니까 뭐가 없어요? 능력이 없습니다. то в этой церкви нет чего? Силы Божьей. 여러분들이 이걸 우리가 잘 구분할 수 있어야 Вот 돼요. нужно вот в этом очень хорошо разбираться. 그래서 우리 교회는 항상 Наша церковь, 말씀으로 돌아간다 이거야. мы 말씀으로. говорим, что мы всегда должны возвращаться к Писанию. 네. 그래서 우리가 오늘날 많은 사람들이 이 구원을 교리로 이제 해결해 나가려고 그럽니다. И поэтому, вот, к сожалению, очень многие христиане пытаются свое спасение объяснить через доктрины. 그래서 이제 믿는 자, 택함을 받는 자만이 구원을 얻는다 이런 말이 나옵니다. И есть такое выражение, что получает спасение только тот, кто избран или призван. 그게 칼빈의 예정론입니다. И это есть учение в кальвинизме. 예, 이게 칼빈의 예정론입니다. Учение Кальвина. 칼빈의 예정론은 목사님 그 칼빈의 예정론 다 배웠습니다. Я тоже учил это учение, кальвинизм, 그게 성경적이 아닙니다. но там не все по Писанию. 지극히 교리적이죠. Там очень много доктрин. 근데 지금 장로교들이 다 그렇게 얘기하거든요. И пресвитерианские церкви очень 오늘 многие так 여러분들이 говорят. 말씀을 들어보고 Сегодня я хочу, чтобы вы послушали Слово 어떤 게 정확한가를 생각해 봐야 и 돼요. подумали, что же есть настоящее. 성경에 있는 대로 하면 되죠. Мы будем говорить именно о 그러니까 том, что 목사님은 написано в 자꾸 Писании. 성경으로 돌아가자는 거예요. Потому что я 성경으로. всегда говорю, давайте возвращаться к Библии. 교리로 하는 것이 아니고 Не к доктринам, 성경이 뭐라고 но 했는 именно 거예요. 구원에 к 대해서 тому, 뭐라고 что 했느냐는 говорит 거예요. Писание о спасении. 그래서 우리가 예정 택했다. 우리가 구원받는 사람들이 다 하나님이 택한 거다는 거죠. 만세전에 택했다. Мы все выбраны были еще до того момента, как родились на эту землю. 이거는 성경적이 아닙니다. Но это не Писание, 이건 교리입니다. это доктрина. 우리는 교리를 위해서 신앙생활하는 게 아니고 성경을 하나님 말씀을 мы- 믿어야 된다는 거예요. Веруем не в доктрины, а мы веруем в Библию. 우리는 택한 자가 구원받는 게 아니고 Получает спасение не тот, кто избран. 우리가 이 구원은 어떻게 구원받는 거죠? Как мы получаем спасение? 믿는 자입니다. Спасение получает, кто уверовал. 믿는 자고 구원받는 거죠. Тот, кто уверовал, тот спасен. 네, 택했다. Вот выбрали, да? 여러분들 이게 얼마나 잘못되는가 한번 생각해 보세요. Вот я должен как-то, чтобы вы поняли, что это неправильно. 만약에 여러분들이 택하여 구원을 받았다면은 Например, если вы думаете, я вот специально избран кем-то, и поэтому я спасен. 창세전에 여러분들이 지옥 갈 사람들 또 천국 갈 사람들을 따로 하나님께서 만드셨다는 거하고 똑같은 거잖아요. Тогда это говорит о том, что еще до сотворения мира, то есть Бог творил этот мир. Вот эти приговорены к аду, а эти приговорены к спасению. 그게 칼빈의 예정론이에요. Это вот и есть кальвинизм. 여러분들 지금 장로교회 가서 물어보세요. Если вот пойти сейчас в 우리 교회도 пресвитерианскую 장로교회예요. церковь, мы тоже относимся к протестантам, 우리가 구원받은 것은 пресвитерианской деноминации. 우리가 많은 사람 돼서 하나님이 선택했다고 이렇게 얘기를 해요. И очень многие вот пресвитерианские церкви, к сожалению, говорят так, что мы выбраны из многих. Вот именно мы отдельно избраны. 그럼 우리가 믿음 생활도 노력할 필요가 없습니다. Тогда нам не нужно и стараться жизнью веры жить. 하나님 다 선택했는데 Уже 뭐. Бог, Он же избрал, Он все предопределил. 예, 이게 얼마나 무서운 일이에요, 이게. И это очень страшно. 그런데 так 이게 думать. 칼빈이 주장한 거란 말이에요. Но это вот утверждение Кальвина. 그래서 애당초에 칼빈의 예정론은 천국 갈 자와 지옥 갈 자가 따로 다 То есть 구분돼 있다. вот эта доктрина ошибается в том, что кто-то предопределен в ад, а кто-то определен в рай. 여러분들 우리에게는 하나님께서 인격을 주었죠. Да, Бог дал нам выбор, мышление. 인격을 주었다는 것은 의지가 있다는 겁니다. Каждый из нас личность, которая имеет право выбора. 우리는 내 의지를 하나님께서 우리에게 인격을 주셨기 때문에 Он сотворил нас индивидуально. Вот я индивидуум, да? 내 의지가 있습니다. У меня есть мой выбор. 예, 의지가 있으니까 우리는 어떻게 Если у 하죠? меня есть выбор, то что я должна делать? 내가 믿고 안 믿고 하는 것은 나인데 달려 있다는 거죠. То верить или не верить, это зависит от меня. 심지어는 사람들이 이렇게 말합니다. Люди говорят так иногда. 내가 오늘 그 교회 가기 싫어서 안 갔다. Сегодня я не пошел в церковь, потому что не захотел. 이것도 하나님의 예정으로 돼 있다. 이렇게 얘기합니다. Это все предопределено Богом. 여러분들 지금 들으니까 우습죠? 예?
Смешно, да, сейчас вот это слышать? 그런데 지금 대학원에서 신학교 대학원에서 그런 강의를 하고 К 있다니까요. сожалению, сегодня читают такие лекции в семинариях. 아, 저도 그런 데서 졸업을 Я 했어요. слышал, я закончил как раз 그래서 такую 앉아가지고 семинарию. 이렇게 들어보면은 Когда ты сидишь и слушаешь, 너무 무섭죠. это смешно. 그게 성경적이 아니라는 거죠. И это не по Писанию. 예, 성경적이 아닙니다. Это не по Писанию. 전부 다 교리에서 하는 Это все 거라고. доктрины. 여러분들 로마 캐톨릭을 한번 보세요. Посмотрите на римскую католическую 로마 церковь. 캐톨릭이 여러분 성당이 우리하고 전혀 다릅니다. 이건 자꾸 같다고 그러는데 아니에요. И многие говорят, какая разница, церковь католическая или протестантская? 러시아 Это 정교도 неправильно. 마찬가지입니다. Посмотрите на храмы католические. 여러분에게 내가 Посмотрите на 정확하게 православные 가르쳐 храмы. 주면은 Я хочу, чтобы 목사님이 мы учили 연구해서 истину. 이렇게 잘 가르쳐 И 주는구나 я 이렇게 хочу, чтобы вы 생각하면 돼요. понимали, что пастор учит, потому 근데 что 제가 가르치는 것 имею 중에도 성경이 없으면 따라오면 안 돼요. я это изучал, но я не должен учить тому, чего нет в Писании. 예, 그래서 우리는 반드시 인간은 의지가 있다는 거. И поэтому мы должны помнить, что человек имеет выбор, имеет свою волю. 하나님께서 의지를 준 그 영적 존재가 인간입니다. Вот человек, Бог сотворил человека как духовное существо. 예, 천사도 인격을 주었죠. Также ангел, он тоже духовное существо, и он тоже имеет выбор, свою волю. 하나님께서 창조하신 그 영적 존재는 인간이요 천사입니다. Из духовных существ, которые сотворил Бог, со свободным выбором, это человек и ангелы. 이 존재는 인격을 주었습니다. То есть он дал индивид, то есть 이두 мышление и волю. 그래서 인격이 있다는 것은 의지가 있는 거죠. То есть если у меня есть моя воля, 예, я 의지가 имею 있기 выбор, 때문에 내가 결정하는 겁니다. я принимаю решение самостоятельно. 예수 그리스도로 말미암아 그 은혜로 말미암아 우리가 구원을 얻었다고 그랬죠. Мы говорим, что получили спасение через Иисуса Христа. 다 똑같이 온 Все 세상에 똑같은 одинаково. 하나님의 은혜를 주셨는데 Бог дал благодать всем людям одинаково. 그걸 내가 선택하는 건 나한테 달려 있는 거예요. Но делаю я это выбор в сторону этой благодати? То есть выбираю ли я эту благодать? Это зависит от меня. 우리 인간은 절대적인 그 인격을 무시하면 안 돼요. Мы ни в коем случае не должны пренебрегать свободной волей человека. 하나님께서 주신 겁니다. Потому что это дано человеку Богом. 그 인격을 가지고 있다는 것은 의지가 있다는 То, 거죠. что Бог дал выбор человеку, то есть у человека 만약에 есть воля. 천국 갈 사람, Есть. 지옥 Если, 갈 допустим, 사람을 было предопределено, кто идет в 창세부터 ад, кто идет в рай, 하나님께서 인간을 그렇게 창조했다면은 если бы Бог сотворил именно таким образом людей, 우리는 하나님의 그 하나의 그 말도 안 되죠. 그건 그냥 비인격적인 사람이 돼버리고 말고 로봇가 돼버리는 겁니다. тогда мы были 우리가. бы как роботы, если нам не дано право выбора. 하나님 그렇게 우리를 창조하지 Но 않았어요. Бог нас не творил так. 완전한 인격을 주신 거라고. Он дал нам совершенную волю. 완전히 우리에게 의지가 있다고요. У нас есть это право выбора. 그래서 인간의 의지로 내가 결정하는 겁니다. И поэтому я, как свободный 뭐를 человек, 결정한다고요? своевольный, я делаю выбор. 하나님께서 우리에게 그 베풀어 주신 Я выбираю ту благодать, 이 которую 은혜를 100% Бог дал всем. 내가 받아들이는 겁니다. Я ее принимаю. 예. 그럼 내가 구원에 이르는 거죠. Если я ее принимаю, значит я спасен. 아무리 복음을 전하고 아무리 если- 좋은 말씀을 해도 Сколько ни говори хороших вещей, как 은혜에 бы 대한 ни 말씀을 아무리 благовествовать, 해도 если человек не 내가 принимает, 받아들이지 않으면 если 구원에 я не 이르지 делаю 않습니다. выбор, то я не получаю спасения. 예, 하나님이 선택다고 해서 나는 뭐 평생 놀고 이렇게 지내다가 또 이 세상에 살다가 Я 때가- уже предопределен к спасению, поэтому как хочу, так живу, так и в конце 때가 жизни я 때가 пойду куда 되면은 надо. 하나님이 나를 불러주시겠지. 그렇게 Когда надо, 얘기해요. Господь призовет меня и отправит туда, куда предопределил. 절대 그렇지 않습니다. Это ни в коем случае не так. 여러분들 여기에서 택함이라고 하는 것은 Что 뭐냐면은 такое призвание? 구원이 아니고 직분입니다. 직분. Призвание или избрание 직분. это не спасение. 예. Мы говорим как бы о твоем значении в церкви, о звании. 하나님이 우리를 택하셨다는 것은 Если Бог 직분을 택했다는 Нас 겁니다. 직분을. избрал, то Он дает нам призвание. 그렇기 때문에 이스라엘도 하나님께서 선택하신 거예요. И мы читаем, что Израиль, он тоже был избранным народом. 하나님의 종으로 선택한 То есть 겁니다. Бог призвал Израиль как своих рабов. 그래서 하나님의 아들이 오는 길을
그걸 예비할 수 있는 그 길을 예비하는 길을 열기 위한 Он 이스라엘을 избрал 선택한 겁니다. израильский 하나님. народ, чтобы приготовить путь сыну своему, чтобы тот пришел в этот мир. 그러니까 이스라엘을 하나님의 아들이 오시는 그 길을 열기 위한 고난의 하나의 직분을 줬다는 거죠. И поэтому вот израильский народ, он и имеет одно из призваний, чтобы приготовить путь Господу, приготовить 그러니까 путь Мессии. 하나님이 그 이스라엘 백성을 택한 겁니다. Бог избрал израильский народ. 택하면 뭐죠? Что такое избрание? 직분입니다. То есть это призвание, 근데 это 구원은 택하는 게 служение. 아닙니다. Спасение же это не призвание, это не должность. 구원은 오직 믿음으로 말미암아 Спасение мы получаем только верою. 오직 믿음으로 말미암아 구원받는 겁니다. Только верою мы можем получить спасение. 자, 갈라디아서 2장 16절 읽어주세요. Откроем Галатам 2:16. 사람이 의롭게 되는 것은 율법의 행위에서 난 것이 아니요 오직 예수 그리스도를 믿음으로 말미암는 줄을 아는 고로 우리도 그리스도 예수를 믿나니 그거 계속 읽어주세요. 이는 우리가 율법의 행위에서 아니고 그리스도를 믿음으로써 의롭다함을 얻으려 함이라. 그렇죠. Однако же, узнав, что человек оправдывается не делами закона, а только верою в Иисуса Христа, и мы уверовали в Иисуса Христа, чтобы оправдаться верою во Христа, а не делами закона. Ибо делами закона не оправдывается никакая плоть. Амин. 예, 구원이 택한다는 것은 구원을 말하는 게 아닙니다. И когда мы говорим об избрании, это не говорится о спасении, 직분을 말하는 겁니다. говорится о должности, о призвании. 여러분들 직분은 내가 택할까요? 하나님이 택할까요? Допустим, если призвание, я его выбираю или Бог? 하나님 직분은 하나님이 선택합니다. Призвание, оно от Бога. 여러분들 지금 이곳에서 만약에 제가 여러분들이 필요해 가지고 어떤 직분을 내가 이제 선택하죠. Конечно, да, когда мы назначаем кого-то в церкви, да, 예, 그게 призываем на 곧 какое-то 하나님이 служение, 선택하는 겁니다. но мы должны понимать, что это есть избрание от Бога, то есть 예. Бог тебя избирает. 예. 그러나 구원은 Но спасение, 믿음으로 구원받는 겁니다. верою 믿음으로. ты получаешь спасение, то есть 예. ты выбираешь 그 спасение. 구원은 내가 선택해야 돼요. Спасение выбираю я. 직분은 하나님이 선택하는 겁니다. Призвание, оно от Бога. 이해가시면 아멘 하세요. Если понимаете, скажите 예. амен. 목사, 장로, Например, 모든 пастор, 분들이 이건 하나님이 пресвитер. 선택하는 겁니다. Это все люди, избранные 여러분의 Богом. 직분은 하나님이 선택하는 거예요. Ваше призвание, оно от Бога. 구원은 어떻게 돼요? 내가 믿는 겁니다. А 내가. спасение, оно от меня. 하나님의 은혜를 내가 믿는 겁니다. Я принимаю Божью благодать 그래서 и верю в эту благодать. 얼마든지 부르는 자에게 구원을 주신다는 거죠. И поэтому Бог всем дает спасение. 믿음으로 말미암아 구원받는 겁니다. Как написано, кто уверовал, тот спасен. 복음 잘 안 들어가는 사람 너무 많습니다. Так много, к сожалению, людей, которые не принимают Евангелие. 아무리 얘기를 해도 안 Сколько 들어가는 не 사람이 있어요. говоришь им о Боге, 아무리 никак они не 설명해. принимают. 예. 그걸 누가 그걸 선택하겠어요? Ну, 누가? кто должен сделать выбор? 자기가 선택해야 되는 거예요. Лично человек, он должен сделать выбор. 여러분들 구원이 얼마나 큽니까? Насколько велико спасение? 내가 이 땅에서 구원 못 받으면 다 지옥 가는데 Если я не принимаю спасение, пока живу на этой 그 земле, 지옥 то 가는 я иду 얘기를 в ад. 여러 번 얘기하고 И мы много 우리가 говорим об этом. 수고하고 Что ты 해도 пойдешь в ад. 본인이 선택하는 겁니다. Если этот человек не делает правильный выбор, 내가 선택하지 않으면 절대 그 구원이 이루어질 수가 если 없어요. я не изберу спасения, я не буду спасен. 우리는 전도할 그게 있죠. 우리가 우리의 직분이 있습니다. У нас есть задание, призвание проповедовать Евангелие. 아무리 전도를 하더라도 Но сколько бы мы не 그 사람이 проповедовали, 받아들이지 않으면 если 아무 этот 소용이 человек 없는 не 겁니다. принимает, то нет никакой пользы. 예, 그래서 우리는 누구든지 И поэтому кто бы то ни был, 믿을 권리가 있고 имеет право верить 안 믿을 권리가 있습니다. и имеет право не верить. 이게 구원이에요. Мы говорим о спасении. 내가 믿을 권리 가지고 내가 믿는 예수 그리스도를 하나님의 아들로 믿는 자는 구원이 있는 거예요. То есть, если я уверовала, что Иисус Христос Сын Божий, я спасен. 그러나 예수 그리스도를 하나님의 아들로 글쎄 А если говорим, Иисус Христос Сын Божий, правда что ли? 내가 믿지 못하겠는데? Я не верю в это. 그럼 자기 권리로 안 믿는 거죠. Поэтому он своей властью, он 그런 отвергает 사람을 спасение. 하나님이 억지로 구원을 준다. Такого человека Бог не может насильно спасти. 그렇기 때문에 칼빈의 예정론에 큰
큰 문제가 И 있다는 поэтому 겁니다. предопределение учения кальвинизма, оно очень ошибочное. 예, 그래서요, 이 장로교회들이 미국도 그러고 장로교회가 성장이 잘 안 됩니다. И поэтому вот именно те, которые, вот пресвитерианские церкви, которые исповедуют эту доктрину, они не растут. 왜 그럴까요? Почему? 전도할 필요가 없잖아요. Потому что им не надо проповедовать. 전도 안 해도 그 사람은 어떤 분은 그래요. 그 전도 안 해도 때가 되면 다 이루어진다고 이렇게 То 얘기를 есть они 해요. говорят, все уже предопределено, придет время, и он уверует. 그건 잘못된 겁니다. Это неправильно. 우리는 믿을 권리도 있고 안 믿을 권리가 У 난데 нас 있어요. есть право выбора, верить или не верить. 그래서 구원이라는 것은 내가 선택하는 И 겁니다. поэтому спасение — это то, что я выбираю. 직분이라는 것은 하나님이 선택하는 겁니다. Призвание идет от Бога. 또 직분을 아무나 선택하는 것이 И 아니고 также никто не может призвать. 순서가 있잖아요. И 내가 когда человек предопределенно 선택해서 구원을 призвание, 받았어요. есть определенная очередность. 구원 받은 사람을 하나님이 일을 맡기지. Конечно, только тот, который уже избрал спасение, только такого человека Бог может и призвать на 구원받지도 служение. 않는 사람을 누가 일을 맡깁니까? А если человек неверующий и не избрал спасение, как 그러니까 ему доверить 우리는 Божье дело? 정말 우리가 잘 알아야 되는 Поэтому нам 것은 нужно так хорошо в этом и тонко разбираться. 택한 자에게 은혜를 주시는 것이 아니고 То есть благодать дана не призванным, 믿는 자에게 구원을 주시는 겁니다. а спасение дано именно тому, кто 믿는 уверовал. 자에게 은혜를 베푸신다. Верующему человеку дана 그렇기 благодать 때문에 спасения. 힘쓰고 애쓰는 자가 어떻게 돼요? Поэтому 천국을 빼앗는다 написано, 그랬어요. Царство Небесное усилием берется. 이해가시면 아멘 하세요. Амен. Скажите амен. 우리가 지금까지 잘못 내 머릿속에 인식됐으면 이거 바꿔야 됩니다. Если у вас что-то в голове вот до сих пор было вот неправильно, я хочу, чтобы вы поменяли свое мышление. 저도 어릴 때 그렇게 교육을 받았기 때문에 Я с детства был воспитан таким 저는 образом. 이런 생각을 했어요. Я думал вот таким 우리 образом. 어머니가 믿음을 가지고 있었기 때문에 그 믿음으로 내가 구원받았나 이 생각했다니까요. Знаете, я в детстве думал, что у меня мама верующая, поэтому я спасен. 어머니가 나를 위해서 기도했던 거 그 훌륭한 Потому 일이죠. что мама столько за меня молилась, и 그리고 это ее вера, она, 어머니가 конечно, 기도했으니까 грандиозная. 하나님께서 그 천사를 통해서 자꾸 이제 구원받는 그런 그쪽으로 몰고 가죠. Конечно, по 우리를. молитвам мамы, ангелы, они пытались привести меня на правильный путь. 집회도 참여하게 되고 집회도 Да. 참석하게 되고 Я ездил на всякие конференции 많은 사람이 나에게 христианские. 와서 전도도 Очень 하고 многие люди верующие приходили ко мне и говорили о спасении. 그러나 최종 결정은 누가 하는 거냐? Но последний, как бы, решающий выбор за 내가 하는 кем? 겁니다. Конечно, он за мной. 내가 결정하는 거죠. Я принял решение. 내가 예수 그리스도를 나의 구세주로 영접했다. То есть я принял Иисуса Христа своим 그럴 Господом и 때 Спасителем. 구원이 이루어지는 И 겁니다. поэтому в моей 그러므로 жизни произошло 말미암아 이 спасение. 믿음으로 말미암아 구원이 이루어지는 То есть 겁니다. спасение, оно приходит только по вере. 아멘. Амен. 네. 그래서 여러분들이 나는 특별한 존재라고 그래요. Некоторые говорят, я особый. 그렇기 때문에 나는 아무나 막 해도 나중에 하나님 나를 선택해서 나를 천국 보내 야, уже- 이러는 사람들이 의외로 많습니다. Знаете, как много, к сожалению, таких. Я уже особый, за меня столько молились, я уже такой избранный, что Бог все равно меня спасет. 우리가 특별한 존재인 것만은 틀림이 없어요. Конечно, мы особенные, 그러나 내가 но 예수 안에 들어가야지. я должен быть во Иисусе Христе. 예수 안에 들어가야 됩니다. Я должен войти именно. Я 그렇지 должен 않은 사람은 находиться во 하나님은 Иисусе 관심을 거기 Христе. 두지도 않아요. Внутри. 그래서 Если вовне, то Бог даже не может действовать на этого 택함과 человека. 구원은 Поэтому 확실하게 우리가 알아야 됩니다. Призвание и спасение — это такие разные вещи, мы должны понимать это. 자, 우리 한번 택함과 구원에 대해서 한번 또 여러분들께 질문할게요. Я еще задам вопрос именно об избрании и о спасении. 이 택함과 구원 중에서 어떤 것이 더 중요한가? Что важнее все-таки, избрание или спасение? 한번 하나하나 제가 말씀 들어볼게요. Я сейчас буду поочередно говорить об этом. 조금 전에도 말씀드렸지만은 택함을 위해서는 우리를 불러주신 겁니다. Да, чтобы нас призвать на служение, да, Господь нас призывает, чтобы 우리를 выбрать. 불러주신 것은 그건 주님의 것으로 우리를 불러주신 거랑 마찬가지입니다. Он призывает нас по своей воле, да. 그런데 Но 이 구원을 위해서는 ради спасения, 예수님이 뭐를 내놓으셨느냐 하는 겁니다. что как бы оставил Иисус ради нашего спасения? 하나님께서 주님이 우리 택함을 해서 우리 직분을 주실 때 그분이 가지고 있는 것으로 그냥 주신 겁니다.
직분이라는 것은 Что такое призвание? Бог наделяет нас дарами для того, чтобы использовать нас в этом призвании. 자, 예수님이 이 땅에 오셔서 Но Иисус пришел на эту землю. 고린도후서 8장 9절에 보면은 Во втором Коринфяне 8:9 그가 가난하게 되면 우리를 부유케 하려고 그랬죠. написано: Он обнищал ради того, чтобы мы обогатились. 우리를 부유케 하기 위해서 그가 가난한 게 된 То есть 겁니다. ради нашего обогащения Он обнищал. 그다음에 우리가 베드로전서 2장 24절에 보면은 1 Петра, 2 глава, 24 стих. 우리의 질병 때문에 Из-за наших болезней, 그분이 육체가 채찍을 맞았다. 이거예요. то есть ранами Его мы исцелились. Он пострадал своей плотью ради того, чтобы мы исцелились. 그런데 우리의 목숨을 위해서는 우리의 생명을 위해서는 Ради нашей жизни, ради нашего спасения. 요한복음 3장 16절에 뭐가 되어 있죠? В Иоанна 3,16 что говорится? 예수님이 우리를 위해서 목숨을 내놓았다니까? Он отдал свою жизнь за нас. 뭐 때문에? Для чего? 우리를 구원하시기 위해서. Чтобы нас спасти. 예. 우리의 직분을 위해서 주님이 우리에게 주시는 것은 하나의 주님이 가지고 계시는 것을 주시는 거예요. Есть одно определено, что Он дал нам ради нашего призвания, то есть какие-то таланты, дары, чтобы мы служили Ему. 구원을 위해서는 어떻게 Но 돼요? ради спасения, что Он совершил, 그분이 목숨을 Он 내놨다니까요. отдал свою жизнь. 어떤 것이 중요합니까? Что важнее? 구원이죠. Спасение. 이거 모르는 사람이 어떻게 국민학교 앉아놔도 다 압니다. И, конечно, в церкви сидят и говорят, что мы все знаем. 그러면 우리가 Но, 이 택한 직분도 중요해요. конечно, 중요하지만은 призвание, избрание – это все важно. 우리는 이 구원이 어떻게 이루어진가를 생각하면 Но нам нужно 이 размышлять, 구원에 каким 대한 것을 우리가 образом 어떻게 생각을 해야 воплотилось 되겠어요? спасение, и что мы 정말 должны 중요하게 думать об 생각해야 этом 됩니다. спасении. Мы должны учить дорожить этим и ценить это. 평생 잊어버리지 말아야 돼요. Всю жизнь мы не должны забывать об этом. 제가 군대 생활할 때 Когда я был в армии, 총기 사고가 났다고 그랬죠. я говорила, что был вот случай с самострелом. 제가 감옥에 들어갔어요. И меня посадили как командира отряда. 우리 부하가 하나 죽고 하나는 다쳐가지고 병신 됐어요. Один, значит, один 내가 그 военнослужащий 총을 내가 умер, 맞았어야 второй 되는데 был ранен. 내가 그 친구를 통해서 그 우리 하사가 대신 맞았고 나는 살았다고요. И знаете, он погиб, защищая меня от пули от этой, да? Я остался жив. 그 하사가 총을 맞은 사람이 신하사라고 대구 출신인데 대구에서 온 친구인데 신하사가 여기를 맞았다고요. 여기 맞아가지고 손이 병신됐어요. Вот, тот, кто защитил, ранен был, и у него, значит, сейчас рука парализована. 내가 바로 그 자리에 있었거든요. Вот, я был вот именно там, посредине. 그리고 김민정 권사의 그 작은 아버지는 내 바로 옆에 있었어요. И у нас вот Ким Ин Чон, Гунсаним, старица, ее дядя, он был тогда вместе 나중에 со мной. 목사가 됐죠. Потом он стал пастором впоследствии. 그 양반이 총 맞을 뻔했다고 또. И он тоже чуть ли не был ранен. 그런데 제가 이제 감옥에 갔잖아요. И вот, когда это расследование шло, меня посадили. 15일 만에 어떤 분이 찾아왔더라고요. И 저한테. через 15 дней ко мне пришел один человек. 그분이 우리 선배더라고. И он был мой старший товарищ. 나는 그분을 지금 평생 잊어버리지 И 않습니다. я не могу забыть этот случай всю свою жизнь. 나는 가난한 사람이었기 때문에 백이 없어요. 그 백그라운드가 없습니다. Из очень бедной семьи, у меня нет никаких связей, никаких там... 근데 나하고 똑같이 그 주변 사가 나던 분이 자기는 중이고 나는 그때 소위였어요. Ну, тогда было два человека, которые по этому делу проходили расследование. 그 사람이 일주일 전에 재판을 했는데 형을 받아버렸어요. И вот, значит, вот второго человека, его на неделю раньше меня осудили. 나는 똑같은 케이스인데 И он был осужден, и его посадили. У меня был такой же случай, 저는 27일 만에 나왔습니다. но через 27 суток меня освободили. 그 은혜를 지금도 생각한단 말이에요. И я вот этот случай до сих пор помню, до сих пор благодарен. 지금도 잊어버리지 않습니다. Я не 그분의 забываю. 얼굴을 이렇게 지금 내 그리려 하면 내가 그릴 수 있어요. Я даже могу, вот сейчас даже помню настолько его лицо, что могу его нарисовать. 제가도 그때 25살입니다. Мне тогда было всего 25 лет. 지금도 그걸 그릴 수 있다 이거예요. Я могу вспомнить это лицо и 아, 내가 нарисовать. 그분을 어떻게 잊어버리겠어요? Как я могу его забыть? 이 은혜라고 하는 거는요.
Вот что такое благодать? 은혜는 절대 갚는 게 아닙니다. Благодать, ты не можешь ее оплатить. 우리가 하나님의 은혜를 평생 뭐를 갚겠어요? 뭘로 갚겠어요? Как мы можем отблагодарить Бога за Его 돈으로도 благодать? 갚을 수 없습니다. Никакими деньгами мы не можем за это заплатить. 내가 어떤 노력해서 은혜 봉사한다고 해서 갚는 게 Никакими 아니에요. своими стараниями или там добрыми делами мы не можем оплатить эту 평생 우리의 благодать. 마음에 빚진 자가 되라 이거야. Всю 우리가. жизнь я в сердце своем чувствую долг. 네, 마음에 빚진 자. То есть мы должники 그게 Евангелия. 뭐예요? Что такое? Что это такое? 생각하면 Как только я подумаю 그 об этом, 주님의 사랑, я сразу думаю о любви 그 Божьей. 주님의 은혜 때문에 내가 살았구나. Я живу по Божьей благодати. 예수님이 나를 구원하기 위해서 Иисус, чтобы спасти меня, 자기 목숨을 버리지 않는 Он 거. отдал свою жизнь. 이건 갚을 길이 없는 겁니다. За это невозможно никак 내 расплатиться. 노력으로는 갚을 길이 없어요. Своими стараниями мы не можем это отплатить. 우리가 질병, 그 질병 치료받은 거 지금까지 제가 질병 많이 치료했잖아요. Или наши болезни. Вспомните, от скольких болезней Господь исцелил. 그거 가지고도 굉장히 나를 만나면 고맙게 생각하는 분들도 있더라고요. И есть 내가 люди, 고친 건 아닙니다. которые так до сих пор благодарят меня, но это же не я их исцелил. 그 육체를 고쳐준 거에도 항상 기억하고 나를 기억하고 Человек, который 감사하다 однажды 그러는데 исцелен от какой-то плотской болезни, он тоже всю жизнь помнит это. 나의 생명을 건져주셨단 А 말이에요. тот, кто спас мою жизнь, 예수님의 그 목숨을 내어놓고 тот Иисус, который отдал свою жизнь ради моей, 우리가 그걸 어떻게 잊어버리겠어요? как я могу это забыть? 그래서 우리는 예수님이 우리를 구원하시기 위해서는 뭐를 희생했느냐? 생명을, 그분의 목숨을 희생했다는 거. Иисус ради нашего спасения отдал свою жизнь. Мы должны это помнить. 우리가 이 땅에서 사는 동안에 은혜를 입은 것 중에서 가장 큰 은혜가 Пока 이겁니다. я живу на этой земле, из всех даров, из всех каких-то актов благодарности и благодати, 우리가 это самое 은혜를 огромное. 입은 자로서 하나님이 직분을 선택하는 겁니다. И поэтому, когда я уже уверовал, когда я делаю выбор в сторону спасения, Бог призывает меня. 아멘. Амин. 그래서 우리는 이 택함은 상급이 따르는 겁니다. И поэтому призвание это тоже как своего рода 여기서 дар, как 우리가 награда. 잘 그 직분을 수행하면 상급이 있죠. То есть, как хорошо я исполняю свое призвание, за это я буду награжден. 여기는 그 은혜를 받아들임으로써 뭐가 있다고요? А когда я принял благодать, что я имею? 뭐가 있어요? Что я имею? 구원이 있죠. 구원. Спасение. 우리가 지옥 갈 또 Мы 영원히 죄 가운데 갈 수 приговорены 있던 были к 그 аду, 죄에서 к 우리를 вечной 구원하셨다는 거죠. гибели, но Иисус нас спас и вытащил нас из этой преисподней. 여러분들 지금 이제 이해가시죠? Сейчас 네. мы понимаем, о чем я 우리는 говорю. 우리 구원에 대한 건 택한 게 아닙니다. Спасение наше, оно не выборочное. 택한 것은 직분을 택한 것이고 Выборочно может быть призвание. 택함은 내가 택하는 것이 아니고 И опять-таки это не я выбираю свое, 하나님이 나를 а 선택해서 Бог меня выбирает. 직분을 주시는 겁니다. Бог меня выбирает и дает призвание. 구원은 어떻게 돼요? дает 내가 택하는 служение. 겁니다. Спасение же выбираю я. 믿음으로 말미암아 Верою. 예, 은혜를 받는 거죠. Верою по благодати. 온 인류를 위해서 예수님은 십자가에 돌아가셨어요. Иисус умер на кресте ради всего человечества. 어떤 사람은 자기를 위해서 주님이 돌아가셨다고 Некоторые говорят, 또 택한 Господь 백성들을 умер 위해서만 только за меня. 돌아가셨다고 이렇게 얘기해요. или 또 некоторые говорят, Он умер ради своего избранного народа. 아닙니다. Но это не так. 예수님은 온 Иисус 인류를 위해서 умер за все человечество. 모든 죄, 이 죄는 이 все 세상의 грехи. 모든 죄가 Все 관여하고 грехи этого 그 мира 죄로 Он 말미암아 우리는 다 искупил. 지옥 가게 돼 있었다고. Из-за этих грехов мы были 누구든 приговорены к 개인을 аду. 위해서 선택한 거 아닙니다. Бог не выбирал кого-то отдельно. 온 인류를 위해서 Он 예수님은 умер за 십자가에 всех 돌아가시고 людей. 그 피로서 우리는 구원을 받는 И 겁니다. этой кровью мы омыты и 그 спасены. 은혜로 말미암아 Мы говорим сегодня об этой благодати. 권사님 그 다시 한번 읽어주세요. 갈라디아서 아까 읽었던 갈라디아서. Галатам 2:16 еще раз прочитаем. 사람이 의롭게 되는 것은 율법의 행위에서 난 것이 아니요 율법의 행위라 아니라 그랬잖아요. 또 Смотрите, человек оправдывается не делами закона, 오직 예수 그리스도를 믿음으로 말미암은 줄 아는 오직 예수 그리스도를 только 믿음으로 말미암아 верою в Иисуса Христа. 또 우리도 그리스도 예수를 믿나니 이는 우리가 율법의 행위에서 아니고 그리스도를 믿음으로써 의롭다함을 얻으려 함이라. 아멘. И мы уверовали во Христа Иисуса, чтобы оправдаться верою во Христа, а не делами закона. 우리가 어렵다함을 받는 것이 뭐라고요? Чем мы оправданы? 예수 그리스도를 믿어서 어렵다함을 받는 Мы 거죠. оправданы верою в Иисуса Христа.
예, 믿으시면 아멘 하세요. Если верите, скажите 아멘. 그건 누구 개인을 위해서가 아닙니다. Не ради кого-то из вас лично. 여러분 저를 보세요. 저를 Смотрите 보세요. на меня все. 여기 있는 분들은 택했다 그러면 아버님 기분 좋을 거야. Конечно, если я буду говорить, кто здесь сидит, вы все избранные. 하나님 나를 선택해서 네가 앉아 Да, 있구나 이렇게 Бог меня 생각하지 마. выбрал, я теперь вот спасенный. 그러면 세상 사람은 하나님이 택하지 тогда 않아서 люди 다 этого 지옥 가는 мира, 겁니까? Если они не выбраны, значит, они уже никогда не попадут в рай, всегда 예, должны 그건 в рай 말이 안 пойти. 되는 겁니다. Это неправильно. 절대로. 예, 온 인류를 위해서 이수 예수님은 피를 흘리셨고 Умер и пролил кровь ради всех людей. 예, 예수님은 완성하셨어요. Он совершил все свое дело. 이젠 내가 선택하는 И 겁니다. теперь я должен сделать выбор. 예수를 내가 선택하는 Я 거예요. должен избрать Иисуса. 예수를 나의 구세주로 내가 Я 선택하는 должен 겁니다. избрать Иисуса своим Господом и Спасителем. 예, 그래서 제가 여러분들에게 Поэтому я хочу сказать вам, 성경으로 돌아가자는 이유가 будем 왜 자꾸 возвращаться 얘기하느냐면은 к Писанию. Почему я всегда твержу об этом? 교리는 이렇게 말합니다. Доктрины говорят так. 칼빈의 예정론은 이 직분을 얘기를 해야 되는데 택함을 구원으로 얘기합니다. Предопределение по кальвинизму говорит о призвании, 그렇지 않습니다. но это неверно. 구원은 Спасение 온 인류를 하나님께서 구원을 위해서 십자가에 돌아가셨고 говорит о том, что Иисус умер за все человечество. 누구든지 И 믿는 자. всякий верующий. 자, 요한복음 3장 16절 다시 Иоанна 함께 합시다. 3,16. Давайте 시작. откроем и скажем. 하나님이 Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. 요한복음 3장 16도 어리어리하고 잘 외우지도 못하면 이거 어떻게 되는 겁니까? Если еще кто-то не знает наизусть этот стих, это неправильно. 러시아 분들만 Давайте по-русски скажем. 시작. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Аминь. 딱 보니까 두 사람이 안 하고 있어. Я только двоих вижу, которые рот не открывают. 다시 Еще раз давайте, все 시작. вместе. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. 아멘. Аминь. 한국 분들 크게 요한복음 3장 16절 시작. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하십니다. 선택하는 자들에게만 주신다고 어디 그 기록되어 있습니까? Здесь 이게? написано, что спасение только для избранных. 믿는 자들에게 Возлюбил весь мир. 뭐를 То 믿는다고요? есть верующий, кто верующий? 예수를 Верующий в 하나님의 Него, в Иисуса 아들로 믿는 Христа. 자. То есть 어? верующий в 예수님이 Сына Божьего. 나를 위해서 십자가에 Кто 돌아가시고 верит, что 나의 Сын 모든 죄를 사해 주시고 Иисус умер на кресте ради моих 그분이 грехов. 부활하셔서 Он умер и воскрес. 우리에게 영생을 주셨다. Он дал нам вечную жизнь. 이걸 믿는 자 Тот, 누구든지 кто в 믿기만 это верит, 하면 всякий, кто в это верит, 구원에 있다는 겁니다. он спасен. 아멘. Амен. 그래서 우리는 성경으로 Мы с 정말 вами 성경으로 돌아가야 됩니다. должны всегда возвращаться к Писанию. 제가 여러분들에게 성경 공부를 가르치는 것은 И то, что мы с вами учим Библию, 전부 다 자꾸 성경으로 돌아가자는 거예요. только ради одного, чтобы возвращаться 그리고 вновь и 지금 вновь к Писанию. 우리가 교리에서 빠져나오라는 겁니다. Я хочу, чтобы вы все оторвались от всех доктрин. 이 교리에 묶여 있는 사람은 신앙이 자라날 수가 없어요. Потому что тот, кто стоит на доктринах, его вера не может расти. 여러분들 이 장로교회는 안수 잘 안 합니다. Вот в пресвитерианских церквях даже не рукополагают. 왜 그럴까요? Почему? 하나님이 다 알아서 하신다는 거죠. Бог делает все, как хочет. 그러니까 병을 위해서도 기도할 필요가 없다는 Даже 겁니다. не надо молиться за болезни. 그 죽는 것도 하나님의 계획 속에 있다. Даже наша смерть, она уже в Божьих 아픈 планах. 것도 하나님의 계획 속에 있다. Болезни, это тоже в Божьих планах. 아까도 무슨 소리 했죠? 내가 мы 오늘 говорили. 교회 안 가는 것도 그것도 하나님의 뜻이다. 또 Я еще, 이런다. говорил, он говорит, я сегодня в церковь не пошел, это тоже было предопределено Богом. 신앙이 Это 엉망진창이 되는 неправильно. 겁니다. Это получается вера, она какая-то вообще все наоборот. 여러분들 우리 구원은 Наше с вами 절대적으로 спасение, 하나님의 은혜로 우리를 구원받는 겁니다. оно только по благодати 근데 Божьей. 거기에서 하나님께서 나에게 의지를 주었기 때문에 Но только потому, что Бог дал нам свободный выбор. 내가 선택해야 돼요. Я должен сделать этот выбор. 그리고 구원에 이르고 И только тогда я получу 그 다음에 спасение. 이 직분에 대해서는 И что говорим о призвании? 자 상급이 있기 때문에 Или мы говорим о том, что есть 내가 награды, 힘쓰고 애써야 됩니다. чтобы получить это воздаяние, 하나님이 прилагать 나에게 직분을 усилия. 선택해 주셨는데 Бог, Он призвал меня.
잘하는 자에게 상급을 주시고 И тот, кто исполняет это призвание, он дает 또 награды. 못하는 자는 그냥 가만히 있는 게 А 아니라 тот, кто не исполняет, 상벌이라고 했습니다. там написано, что там не будет награды, а будет обличение и наказание. 최선을 다해야 됩니다. Поэтому мы должны стараться изо всех сил. 자, 우리 아직까지 시간이 좀 있으니까 У нас еще есть время, поэтому 교리가 얼마나 무서운가를 한번 я хочу 볼게요. сказать, 이 насколько страшны 교리에서 доктрины. 빨리 빠져나와야 Нам 됩니다. нужно быстро освободиться от доктрин. 이 교리에 묶여 있는 사람은 절대 신앙생활 제대로 못합니다. Те, кто связаны вот этими доктринами религии, они не могут возрастать в жизни вероисповедания. 그분들이 하는 말 보면 아주 굉장히 믿음 있는 사람들 같아요. И смотришь на таких людей, кажется, что они такие верующие. 아, 하나님 다 알아서 하신다고. Они говорят, а, Бог все уже предопределил, 하나님 Бог все знает. 내 그런 사람 치고 제대로 사는 사람 못 봤어요. Но когда я смотрю на таких людей, я не видел среди них успешных людей. 지가 직접 안 나가는 것도 다 하나님 뜻이라고 그런다고. Говорят, допустим, я не пошел в церковь, там, у меня нет работы, это все Божья воля. 여러분들 성경에 이런 말씀이 Но 있습니다. в Библии есть такое место. 자기 가정을 돌보지 않는 자는 불신자보다 더 못된 놈이라고 그렇게 Написано, кто 성경에 о 기록되어 домашних не 있습니다. печется, тот истинно отошел от веры. 여러분들 열심히 일을 해가지고 자기 Мы 가정을 잘 должны 이끌어 해야 стараться и 되잖아요. работать, чтобы заботиться о своих семьях. 아니 그것도 다 하나님 뜻이라고 미룬다니까. А некоторые говорят, ну я безработный, это воля Божья, видимо. 예, 그거는 깨어른 사람이 하는 짓이에요. Это для ленивых такая доктрина. 힘쓰고 애써서 Написано, прилагающие усилия. 내 가정을 잘 То есть 인도해야죠. я должен заботиться о своей семье. 내 머리에, 내 이마에 흐르는 땀방울로 인해서 아름다운 열매를 맺어서 가정을 И 이끌고 написано, 나가는 사람이 потом своим 정상적인 или 사람입니다. трудом и потом я буду зарабатывать деньги, чтобы заботиться о семье, и тогда я буду иметь прекрасные 성경에 плоды. 보면 남자는 자기 이마에 흐르는 땀방울 그 나오는 결정체로 인해서 가정을 이끄는 것이 И Писание говорит, 하나님의 뜻입니다. мужья в поту зарабатываете хлеб для семьи. 노력해야 돼요. Мы должны стараться. 그거 가지고 자꾸 하나님 뜻이라고 그러면 안 되지. Вот нет работы, значит, это Божья воля. Нельзя так говорить. 상급은 노력해야 됩니다. Награды, они зависят от моих стараний. 구원은 성경에 보면 구원은 하나님의 은혜로서 Спасение – это по Божьей 내가 благодати. 예수를 믿음으로 말미암아 Верую в Иисуса Христа, 의롭게 된다 그랬잖아요. становлюсь праведником. 네, 그래서 우리는 이 구원은 성경대로 하면은 И поэтому, если я буду делать по Писанию, 하나님께 주시는 은혜를 내가 받아야 돼요. то я должен получить ту благодать, которую Бог дает. 직분은 내가 힘쓰고 애써야 됩니다. А призвание я должен заработать. 하나님께 주시는 그 И я 직분에 должен 대해서. стараться в этом призвании, которое дает мне Бог. 자, 우리 요한복음 사도행전 2장 4절을 읽어주세요. Давайте откроем Деяния, 2 главу. 사도행전 2장 40절. 네, 2장 4절 2 глава, 4 стих. 읽어주세요. 저희가 다 성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하심을 따라 다른 방언으로 말하기를 시작하니라. И исполнились все Духа Святого и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. 예수님이 이 세상을 떠나시고 성령을 보내주셨잖아요. Иисус, когда покинул этот мир, Он послал Духа Святого. 그게 사도행전 2장입니다. И это говорится во 2 главе Деяния. 거기 2장 4절에 뭐라고 돼 있죠? А в 4 стихе мы прочитали с вами о чем? 방언 성령이 말하게 하심을 따라서 방언을 했다 То есть 그랬어요. они наполнились Святого Духа и начали говорить на иных языках. 그럼 우리가 성령을 받으면 방언을 할 수 있을까 Тогда, 없을까요? если мы принимаем Святого Духа, можем мы говорить на иных 해야 языках? 됩니다. Конечно, можем. Мы 해야 должны 됩니다. говорить. 근데 교리는 하지 말라고 돼 있어요. Но есть доктрины, которые говорят, не говорите на иных языках. 그거는 옛날에 이 초대교회에서 일어난 일이고 지금은 방언이 Есть 없다고 доктрины и 가르칩니다. церкви современной, которые говорят, ой, это только для первых церквей в начале столетия. 고린도전서 다 찾아보세요. Давайте откроем 14장 1 Коринфянам, 2절 14 главу, 읽어주세요. 2 стих. 고린도전서 14장 2절. 1 Коринфянам 14:2. 방언을 말하는 자는 사람에게 하지 아니하고 하나님께 하나니 이는 알아듣는 자가 없고 그 영으로 비밀을 말함이니라. 네, Ибо 분명히 кто говорит на незнакомом языке, тот говорит не людям, а Богу, потому что никто не понимает его. Он тайный говорит духом. 분명히 성령이 말하게 하심을 따라 방언하고 이 방언은 하나님께 기도하는 거라고 그랬죠. Видите, написано, что тот, кто говорит на иных языках, он говорит тайный духом своим. 그다음에 14장 18절. И 1 Коринфянам 14:18.
내가 너희 모든 사람보다 방언을 더 말함으로 하나님께 감사하노라. 예. Благодарю Бога моего, я более всех вас говорю языками. 방언 말하는 것이 하나님께 사도 바울이 방언을 다른 사람보다 방언을 많이 하는 것을 하나님께 감사하노라 그랬어요. Апостол Павел говорил, я благодарю Бога за то, что я могу говорить языками больше всех вас. 그런데 지금 사도행전 2장 1절과 이 지금 고린도 전서 14장은 몇 수십 년이 흘린 다음에 기록이 됐습니다. Ну, смотрите, то, что написано было в Деянии 2 главе и в 1 Коринфянам 14 главе, это было написано уже через десятки лет. 이게 교리를 믿으니까 방언하지 마라 그런다고요. Тот, кто верил доктринам, говорят, не молитесь на языках. 우리는 성경대로 해야 된다고. Но мы должны говорить по Писанию. 방언을 나는 다른 사람보다도 방언을 말하는 것을 Апостол 하나님께 감사한다. Павел говорит, благодарю Бога, что я более всех говорю на языках. 만약에 그 방언이 필요 없다면 사도 Например, 바울이 왜 если бы 그렇게 얘기를 языки 했겠어요? не нужны были, зачем бы апостол Павел говорил так об этом? 이것부터가 벌써 틀리잖아요. Видите, где развлечение? 예, 그래서 우리는 택함은 이제는 성경도로 택함은 뭐를 한다고요? 직분을 택하는 겁니다. Поэтому сейчас мы должны понимать, что такое избрание. Это говорится о призвании, о служении. 예, 그리고 우리가 은혜는 구원은 하나님께서 우리에게 구원을 베푸셨는데 Это по Божьей благодати. 내가 선택해서 그 Я должен выбрать эту благодать. 구원을 받고 은혜 받고 구원을 받아야죠. Я должен сделать выбор в сторону спасения. 조금 전에도 말씀드렸지만은 И я уже несколько минут назад сказал. 우리가 구원을 먼저 받고 Мы получаем спасение вначале, 택함을 받는 а 겁니다. потом мы получаем призвание. 순서가 바뀐 겁니다. То есть вот так очередность 예, меняется. 구원 안 받은 사람을 하나님이 일꾼으로 왜 Бог не 세우겠어요? может выбрать того, кто еще не принял Иисуса Христа, и тот, кто не 구원 спасен. 받은 사람에게 하나님이 선택하는 Бог 겁니다. может выбрать того, кто уже спасен. 이거를 확실하게 해야 Вот 됩니다. это нужно понять до конца. 그래서 우리는 명심해야 될 것은 반드시 나는 은혜 받은 자다. Мы должны быть осторожны и говорить, я тот, кто получил благодать. 은혜 받은 자는 어떻게 하라고요? А тот, кто в благодати, что должен делать? 평생을 그 은혜를 잊지 말아야 돼요. Он должен никогда не забывать об этой благодати. 예, 평생을 그분이 흘리신 그 보혈의 피, Он должен помнить о крови, которая была 우리를 пролита 위해서 за него. 십자가를 지신 거, О том, как Иисус пошел на крест за него. 우리가 죄인 되었을 때 그 죄를 다 없이 하신 거. Мы должны помнить, что грехи, которые были 그게 на нас, 그게 они 새 все 그게 새 언약이잖아요. разрушены, и это Новый Завет. 그걸 평생 잊지 И 말아야 нам 돼요. нужно никогда не забывать об этом. 그것이 신앙생활을 잘하는 것이고 Это и есть достойная жизнь 하나님이 вероисповедания. 기뻐하는 사람입니다. Это и есть жизнь, которая радует Бога. 신앙생활은 하나님이 기뻐하는 사람이 돼야 돼요. Жизнь веры — это значит быть тем, кто 어차피 우리가 이 радует 세상을 Бога. 가는 동안에는 Пока идет эта жизнь в этом мире, 힘든 일들 많습니다. очень много проблем и трудностей 그 приходит в нашу 힘든 жизнь. 일을 우리는 자꾸 한 발 한 발 Но 나가면서 자꾸 мы просто 승리해야 돼. должны перешагивать 자꾸 шаг 승리하고. за шагом все эти проблемы, 하나님의 손길을 преодолевая, 체험하고. побеждать, испытывать руку Божью в нашей жизни. 그리고 그렇게 될 때 하나님께서 우리 가정이나 내 И 자신의 тогда 이 за 상급이 нашу верность 쌓이는 겁니다. Бог воздаст нам своими наградами. 아멘. Аминь. 예, 구원은 은혜로 받았습니다. Мы спасение получили по благодати. 직분은 하나님이 나를 선택했습니다. Призвание — это от Бога. Бог призвал меня. 그러니 우리는 열심히 해야 돼요. И если я уже призван, я должен был усерден в этом служении. 박모세 목사님을 닮아야 될 게 뭐 그렇게 많지는 않아요. Знаете, вы не во многом должны быть похожи на меня, пастора 근데 한 Моисея. 가지는 꼭 닮으세요. Но я хочу, чтобы в одном вы походили на меня. 내가 맡은 일에 대해서는 열심히 합니다. В том, что Бог мне доверил, в этом я очень усерден. 땀이 나도록 열심히 하니까. Я до пота стараюсь делать дело, которое доверил мне Бог. 사도 바울도 그랬잖아요. И апостол Павел говорил точно так же. 나를 좀 따르라고. Он говорит, следуйте за мной. 저를 좀 따르세요. И я тоже прошу, следуйте за мной. 아멘. Аминь. 예, 그리고 절대로 우리 교인들은 원망하지 말아야 해요. И я еще хочу, ни в коем случае не ропщите. 그 원망 여러분들 자기한테 은혜 받은 사람이 원망한다고 한번 생각해 보세요. Представьте, допустим, вы кому-то что-то сделали хорошее, а он ропщет на вас. 그 원망 듣는 그 마음이 얼마나 찢어지겠어요. Насколько вот это вот сердце, да, неблагодарное, 나한테 оно будет 은혜를 많이 받은 разрывать. 사람이 Тот, кто вам сделал 나에게 хорошее, 도움을 받은 사람이 который помог вам. 그때 그 내가 박모세 목사님한테 은혜 받은 거 그건 뭐 있을 수 있는 거 아닙니까?
만약 그렇다고 그렇게 얘기해 보세요. Представьте, ну да, тогда вот пастор Моисей мне помог, ну и что? 얼마나 가슴 아프겠어요. Насколько это будет ранить меня? 우리가 하나님의 은혜를 받아놓고 그렇게 하면 행동하지 말라는 거죠. И если мы, получив от Бога вот эту великую благодать, будем так вести себя. 이 구원을 위해서는 예수님이 목숨을 내놨잖아요. Ради нашего спасения Иисус отдал свою жизнь. 우리의 질병을 위해서는 채찍에 맞은 겁니다. Ради наших болезней Он пострадал плотью. 그분이 가난하게 된 것은 우리께 부유한 거 Он 그거밖에 обнищал 없어요. даже ради того, чтобы мы обогатились. 그러나 이거를 위해서는 어떻게 했죠? 예수님 поэтому- 목숨을 내놨단 말이에요. Иисус, Он отдал свою жизнь. 평생 잊어버리면 안 됩니다. Мы не должны об этом забывать никогда. 그걸 지금 사도 바울이 강조하고 있는 И 겁니다. об этом сейчас утверждает апостол 누가복음을 Павел. 통해서 강조하는 겁니다. Через Луку он говорит именно об этом. 요한복음, 사복음서에서 핵심적을 다루는 게 Через все 그거예요. Евангелия мы слышим одно, только 아멘. об этом. Амен. 여러분 다 은혜 받은 자입니다. Вы все, которые получили 예수 благодать, 그리스도로 말미암아 은혜 받은 вы 자예요. все через Иисуса Христа наделены спасением. 그 이상도 하나님이 그 이하도 여러분을 사랑할 게 아무것도 없습니다. И Бог уже больше не может излить свою любовь, Он отдал ее вам целиком. 그래서 뭐라고 말씀하셨죠? И что Он сказал? 독생자 예수 그리스도를 아끼지 않고 주신 그분이 Не пощадил Сына Своего Единородного, 너희들이 구하는 무엇이든지 주지 않겠느냐. чтобы вас спасти. Он не пощадил Своего Сына. 가장 중요한 것이 뭐예요? Что самое важное? 구원입니다. Спасение. 이거 잊어버리지 마시고 Не забывайте об этом. 감사하는 여러분이 되시기를 Я 예수 верю, 이름으로 что вы будете всегда 축원합니다. благодарить за это во имя Иисуса 아멘. Христа. 아멘. Аминь. 자, 우리 송팀들 나오세요.